Налоговый террор давно считается главной проблемой бизнеса. Вы удивитесь, но в системе государственной фискальной службы до сих пор работают те же люди, которые кошмарили бизнес при Азареве и Януковиче. Секретные материалы составили топ-5 персон, которые имели отношение к прошлой власти, которых уже полтора года как не может заметить главный налоговик Украины Роман Насиров. Что будет переверено и сделано. Проверьте, пожалуйста. Как борется со старыми кадрами и владельцами незадекларированных доходов владелец незадекларированной недвижимости в Лондоне? И о ком не вспомнил глава государственной фискальной службы, когда очистил свои конюшни? Обо всем этом смотрите только в секретных материалах. Эти три буквы уже полгода не сходят с первых полос отечественных СМИ. Украинские фискалы с момента смерти Клименковского Минздоха показали чудеса самодискредитации. Кто будет сплачивать податки? Платишь ты, не платишь, все равно придут. Они доказали, люди могут меняться. Система нерушима. Ведь фискальная служба для чиновников – это самая прибыльная госкормушка. Вы не переконаете тех, кто прожили в этой системе два десятка лет. Поменяться. Войны компроматов иллюстрация которой не было. Чем занимались топовые чиновники ДФС с момента бегства Януковича? Секретные материалы расскажут о пяти самых богатых и влиятельных чиновниках Государственной Фискальной службы. Относительную тишину вокруг любимых ведомств клименко колетника объединенных в новую государственную фискальную службу, нарушил громкий информационный вброс Константина Ликарчука о незадекларированном имуществе Романа Насирова. Сделано еще в начале сентября. На мытности створена система ну, скажем так, Такая система розподілу, яка была по иным чином и за попередней влады. Тогда еще первый заместитель главы ДФС Насирова Константин Ликарчук неожиданно озаботился тем фактом, что ему приходится работать в окружении людей Януковича, а также вспомнил о недвижимости Насирова в Лондоне. По понятным причинам, Константин Ликарчук быстро лишился своей должности. Господин Ликарчук оказался несостоятельным выполнять функции ни заместителя главы, ни по направлению, которое изначально было выведено ему. А Роман Насиров, напротив, остался. Сегодня уволенный Ликарчук является основным поставщиком новостей и компроматов из фискальной среды. А народный депутат от блока Петра Порошенко Насиров, несмотря на рейки компромата, продолжает занимать свою должность, люстрируя тех, кого сам назначил. Дайте, будь ласка, терминовое доручение І звільнити невідкладно керівника Державної фіскальної служби у місті Києві, який відповідно до акту підлягає звільненню. буде перевірено і зроблено. Роман Михайлович получает від нас перше место в рейтинге самых стойких і зажиточных чиновників фіскальної служби. Тем временем его бывший подчиненный Ликарчук после увольнения посвятил всего себя чистке фискальной среды от неиллюстрированных чиновников. Сейчас некоторое время я настрою аппаратуру под вас, просто сидите, дышите ровно. Периодически публикуя новые вбросы и создавая неприятности украинским фискалам из орбиты Яценюка-Ярейско. Скажите, вы пытаетесь победить коррупцию в госслужбе? Да. Именно он первым поднял вопрос скорейшего назначения главы Одесской таможни и всецело поддерживал все идеи друга Петра Порошенко и губернатора Одесской области Михаила Саакашвили. Мы будем надавать ему полную поддержку у его инициативах, будем всяко сприяти его инициативам. Впрочем, несмотря на опубликованные компроматы, премьер Яценюк сумел оставить за собой контроль над фискалами, отдав друзьям президента контроль над одесской таможней. Константин Ликарчук, как непосредственный участник этих событий, за свою тягу к справедливости получает второе место в нашем рейтинге фискалов. Я думаю, что это уже неплохие достижения этой публичной борьбы. Как стало позже известно, Константин Лекарчук также человек из бизнеса. Компания Константина Ликарчука сотрудничала с бизнесменами Адамовским и Грановским, один из которых сегодня стал депутатом от БПП и засветился в громком скандале вокруг торгового центра SkyMall в Киеве. Удивительно, но представитель бизнеса Лекарчук не смог помочь бизнесу, будучи на государственной должности. Именно Представители Европейской бизнес-ассоциации имели дело с Константином Ликарчуком, и его каденция не вызывает у них резких эмоций. Запомнилась его каденция громкими высказываниями. У бизнеса иногда шевелились волосики от того, что как бы Лекарчук говорил. Потому что ну, он говорил достаточно вроде бы как открыто. Честно, вначале он покупал, подкупал своей честностью и прозрачностью, да, и говорил о том, что он не контролирует ситуацию. Но потом, когда уже в конце каденции, ну, мы просто говорили о том, что а зачем тогда оставаться на таком посту, если ты ничего не можешь изменить и ничего не можешь проконтролировать. Следующий персонаж это глава комитета. Верховной Рады по вопросам налоговой и таможенной политики Нина Южанина. Нина Петровна ⁇ народный депутат Украины от того же пропрезидентского блока. Именно с ее прихода в комитет начался карьерный скачок Романа Насирова. Она сменила Насирова на посту главы комитета, а тот, в свою очередь, стал главой таможни. За время своей каденции Нина Петровна смогла отменить пошлины на товары военного назначения, а также сумела запретить законодательно военное сотрудничество между Украиной и страной-агрессором. По-перше, працюючи в комитете, я, мабуть, вперше, перший голова комитета, который працює с представниками бизнеса, с представниками громадськості открыто. Нина Петровна – это человек, который имеет свое видение реформ в фискальной среде. Частично такое видение диктует тот факт, что начиная с 2003 года Нина Петровна была директором и аудитором фирм Петра Алексеевича Порошенко. Поэтому сегодня она упорно критикует реформы на Сирова и всячески дает понять, что их эффективность оставляет желать лучшего. Из всех перечисленных персон Нина Южанина была ближе всего к телу гаранта, занимая должность директора компании «Экспресс Информ» с 2003 года, которая является основателем «Пятого канала». Следующий важный чиновник в фискальной вертикали страны – это первый зам главы государственной фискальной службы Насирова Сергей Билан. Зарплата моя примерно 6, то, так, -то, то, то, тоже так, 6 тысяч гривен. Вам хватает на жизнь? У нас невысокие требования, поэтому, в принципе, хватает. Сергей Васильевич Билан в прошлом офицер СБУ. Изучив его декларацию, можно узнать, что в 2014 году он немного приврал насчет зарплаты, потому как она у него в районе 22 тысяч гривен. Сергей Васильевич оказался сговорчивее правда руба Лекарчука и, похоже, неплохо сработался с Насировым. Ведь одним из требований реформ было упразднение такого органа, как налоговая милиция, которая не состоялась, а вместо превращения бывших силовиков-рекетиров в удобную сервисную службу, ведомство Билана начало массированные атаки на IT-бизнес. Идут туда, где есть деньги. Сегодня понятно, что в кризис это единственная растущая отрасль. Игроки рынка нематериальных активов, которыми очень заинтересовалось ведомство Билана, естественно, крайне недовольны работой и методами налоговой милиции. Я хочу сказать, что, на мой взгляд, это не обыски. Это не имеет отношения к обыску. Обыск – это совсем другое процессуальное действие. То есть целью обыска не есть остановка бизнеса. Цель обыска есть что-то найти конкретное. На все должность структуры, включая ее должность, через месяц-полтора будет проведен открытый это действительно общественный конкурс. Они как, как обычно. Михаил Николозович пообещал открытый конкурс на должность начальника одесской таможни, но сдвинул сроки на несколько месяцев. А пока время конкурса не подошло, назначил свою помощницу Марушевскую, которая и станет жирной точкой в нашем списке самых влиятельных фискалов. Моя мета за чотири місяці створити зону прозорого митного контролю. Юна і Юля видержала тонни критики в свій адрес. Ми рішили спросити, хто першим має увидеть плоди роботи молодого реформатора. Компанія, на катори запазаваділя огромна огромна кілька грузов. порт Одессы. Они подумывали над тем, размышляли над тем, чтобы просто поменять порт назначения и заходить в Украину не через Одессу, а через, например, Клайпе. Сегодня ситуация на одесской таможне несколько поутихла. Но однозначно сказать, что руководство таможни начало свое реформирование, не могут ни сами руководители, ни бизнесмены. Пока мы не видим какого-то более углубленного общения, скажем так, с бизнесом. Более того, когда пару недель назад я ездила в Одессу для того, чтобы узнать... Ну, мы проводили там мероприятие, и пообщавшись с бизнесом, я задавала им вопрос о том, что чувствуют ли они какие-то изменения э, с, новой, с новой командой. И, к сожалению, вот... Очень мало бизнесменов отметило, что какие-то есть изменения. В основном люди говорили о том, что в принципе особых изменений они не наблюдают. Видимых изменений они не наблюдают. Девушка, которая, как гласит грузинская легенда, попала в высокие кабинеты прямо с Ютуба, удивила всех. Юлия Марушевская стала тем назначением, которое приближал как мог отставной Ликарчук, а лоббировал депутат от БПП Грановский. И всем понятно, что с приходом этой девицы в кресло главы Одесской таможни особо ничего не поменяется. Потому как она всего лишь марионетка, благодаря которой денежные потоки будут перенаправляться в нужные карманы. Ведь в этом и есть вся суть реформы фискальной службы, чтобы старые схемы работали на новую власть.